Ну, это же ужас. Выключай. Почему? Что это за кашель? Я тут, кстати, все время говорю, когда Рина кашляет, что она кашляет как слон. Это трактор. Нет, пыталась загуглить, как кашляет слон, но я так и не нашла. Ты что, реально... Я реально пыталась найти, как кашляет слон. Но я не нашла. Колено. Кто-нибудь знает, как кашляет слон? Я случайно постарела. У меня колено заболело. Пишите. Колено.